огромная лапа. Просто посмотрите, сравните с моей ногой. Огромная лапа медвежачья. То есть это гигантская медведица. Вот какой у нее шаг. Смотрите. Раз, два. Я даже, честно, мне даже немножко вот боюсь касаться этих следов, чтобы она не подумала, что я как-то претендую на ее территорию. Но самое стрёмное, это то, что рядом, смотрите, малышковая лапа. А это самое стрёмное, что только может быть. Короче, мы с Илюхой сваливаем отсюда нахрен поскорее в лагерь. И оставим на всякий случай свои следы рядом. Вот так. Сложу эффекту мамонта. Сегодня случилось нечто прекрасное. Мы нашли Кремниевую долину. Причем нашли ее практически всей командой одновременно. Сначала ее нашел Олег, потом, независимо от него, мы с Илюхой. Таким образом, наша экспедиция подходит к своему катарсису, к высвобождению кременька, которым пользовались древние люди. В честь этого сегодня мы воздвигли этот жертвенный огонь, чтобы сказать спасибо духу БН, ветру, который принес нам эту Кремниевую долину. Подписывайтесь, следите или следите за этим костром, чтобы он не упал на Томаса. Еще раз блок. Не-не-не, под тот футаж, где ты говоришь, А что? будут еще красивые картинки. А что мне нужно сделать? Ничего, просто стой красиво. Что такие грустные все? Ну, шестой сегодня. Чаек? О, блин. А мы-то думаем, мы лес в горах, наверное, сейчас будем в холодном лагере. Ты нам зубы не заговаривай. Кто Принес? здесь? Кто здесь? Принес? Тихо. Покажи. Покажи товар. Лицом, да? Принес? Конечно. Держи карман шире. Ну чё? Есть? Есть открытие. Есть? Сейчас покажет мастер. Красота. 100%. 2 миллион рублей. Материал какой? Кварцит, блядь. Так это ж случайные. Кварцит, бляха-муха. Вот я и говорю, какого хуя при таком обилии, да? Кремня, в принципе, вот неплохого. Вот этот слоистый, монолитный кремень есть. И при этом кварцит. Это с тебе обратно вот эта алалайская культура. Нахуй, нахуй, блядь, ёб твою мать, блядь. А этот есть второй? Да. Ребенок от него. Ну, от него, не от него, но, в принципе, они рядом. Где? Да тут, в принципе, за... Валерьевской пустоши. Трехкостровый, как распадок, да? Да, Распадок трехкостровый, ага. распадок. Ну, в общем, материал от него, сырье, лежало рядом. Я там на молекулы все разбил. В общем, ну и в соседнем этом канаве тут тоже куча боя. Оно, конечно, когда найдешь на берегу, оно как бы этот. А когда у тебя есть концепт, уже более-менее стоянка, там оно все обретает. Так у вас же без линейки. У вас линейки-то не было. Случайно. Как это Шоп, линейки, все дела, 2 лопаты. А? Линейку покажи. Ставили там на месте. Мы чай пить пришли. Пришли согреться, Ну. замерзли. Холодно, да? Вы что-то имеете против? Там все, лопаты, линейки, двухметровые. Ой, блядь. Твою мать, и что с этим делать мне, а? У меня дома вот таких хуй 70 килограмм валяется. Ну, они высохли, сейчас 65 стали. Но тут, блядь, это ж тебе, это ж что за хуй? Я холодить его, естественно, не стал. Ну, это кварцит. То есть это столбовой на кварците. Столбовой на кварците, ты понимаешь, нет? Парня выключила. Нам нужно
Лобовой. Ты разрушаешь название Кремниевой долины. Кварцитовая долина. Ага. Да. Пока мы не смотрели. Так, чё, напоите нас чаем? Погреемся, малёха.